Проров насквозь лимонно-серый, опасный конус высоты, на лунных крышах, как химеры, вопят гундосые коты. Из желобов ночное эхо выталкивает на асфальт их мефистофельского смеха коленчатый хриплый альт. И в это дикое искусство влагает зритель городской свои предчувствия и чувства с оттенком зависти мужской. Он верит, что в природе ночи и тьмы лоскут, и сна глоток, что ночь его чернорабочий, а сам глядит на лунный рог, где сходятся, как в средоточье, котов египетские ночи, и пьет бессонницы глоток. Oh, yeah.